Сегодня у нас замена шаровой опоры Renault Logan 2010 год. Получается вот такая ситуация. Вот такой люфт у нас в шаровой. Так вот видно, не знаю. Вот так вот лифтит. Такого быть не должно. Повторяю, меняем только одну шаровую. Обычно рекомендуют менять полностью рычаг в сборе. Ну, как бы мы поменяем только одну шаровую. Стоит она 300 рублей. Итак, нужно зачистить резьбовые все вот эти вот части на болтах. Зачистим щеткой по металлу. Здесь. Также здесь. И с той стороны. Вот. Зачищаем. Если есть ВДшечка, побрызгаем ВДшкой. Откручиваем гайку на шаровой. С правой стороны 16. И также с левой стороны тоже 16. Здесь поставили рожковый. И все. Откручиваем, вытаскиваем болт. Получается, гайку видно или нет? Вот так вот сделаем. Гайку на шаровой до конца не откручиваем, так как по ней будем бить, по гайке, по вот этой, будем бить и выбивать болт. Если до конца открутим, как бы резьбу испортим, когда будем бить. Поэтому гайку до конца не выкручиваем и бьем по болту. И болт выходит как бы без проблем. Болт вытащили и сбили шаровую вот таким вот чудо-молотком, у которого не слетает ручка никогда, так как он приварен. Она приварена к молотку. Вот, сбили шаровую. Дальше откручиваем вот эти два болта, один и второй, и снимаем рычаг. Так, левый, получается, болт у нас прокручивается. Когда крутим гайку, болт прокручивается. Поэтому на левую сторону на болт ставим тоже на 18 головку. И откручиваем. Потом вынимаем. Также делаем с левой стороны. Но тут еще вот этот стабилизатор нужно будет сверху отпустить и отвести в сторону. Вот. И тоже без проблем открутится. И еще не показал, вот в этом болту в левом тут получается две гайки. Одну гайку откручиваем, убираем стабилизатор, вот этот отводим. И еще одна гайка, тоже на 18. Ее уже откручиваем. И с этой стороны тоже ставим что-нибудь, так как болт будет прокручиваться. Итак, рычаг снят. Сейчас будем выбивать шаровую. Очень важно при установке обратно ставить вот эти вот пластмассовые штуки на шаровую. Как бы с ними шаровая живет, говорят, на 50% дольше, чем без них. Сейчас срываем пыльник, там должно быть кольцо, снимаем кольцо и выбиваем шаровую из рычага. Итак, сняли пыльник с шаровой, и как бы сомнений не осталось, то что шаровая полностью умерла. Такие вот люфты. Так вот не видно, наверное. Вот так. Вот так вот люфтит она. Полностью разбита. Сейчас будем выбивать ее. Получается, здесь в заводской шаровой нет кольца, которое держит шаровую, так как она запрессована с завода. А шаровой, которую мы будем ставить,
мы ее также запрессовываем или забиваем. Вот. И ставится кольцо сверху. Вот так. Сейчас будем пробовать ставить. Шаровая сбита. Сбивали ее так. Вот положили на такую железную наковальню. И между наковальней и молотом рычаг положили аккуратно. Вот. И как бы потихоньку молотком сбивали ее. Шаровая выскочила. Вот она у нас вся раздолбанная. С таким люфтом, блин. Вообще, ну никакая. Сейчас будем ставить новую. Будем пробовать запрессовывать ее. Итак, ставим новую шаровую. Таким образом, головкой на 32. Вот так аккуратно ставим. И молоточком обсаживаем потихоньку. Вот. Шаровая заходит. Смотрим, чтобы равномерно. Получается, вот эти вот шлицы, которые на шаровой, они стираются. Когда первую заводскую шаровую выпрессовали, там уже практически стерлось все внутри рычага, все шлицы. И как бы более одного раза я бы не рекомендовал менять именно шаровую. Раз можно, ну а потом уже желательно менять весь рычаг. Вот. Так-то, в принципе, сайлентблоки целые, не разбиты. И вот левый и правый. Один раз, я думаю, в принципе, можно поменять. Ничего страшного не случится. А вообще, меняют их в сборе с рычагом. Поэтому раз меняем шаровую, а второй раз уже меняем полностью рычаг в сборе. Некоторые там что-то химичат, как бы сваркой капают вот в 3, там, в 2 местах. Ну, во второй, там, в 3 и последующие разы, как бы говорят, держится. Ну, я бы не стал рисковать. Итак, шаровая установлена, новая. Шаровая готова. Ставим ее на место и собираем все в обратной последовательности. На этом все. Всем спасибо за внимание.